ดูด้าวดูด้าวดูดูดูด้าวดูด้าวดูดูดูด้าวดูด้าวดูดูดูด้าวดูด้าวดูดูดูด้าวดูด้าวดูดูดูด้าวดูด้าวดูดู Глава комитета фестиваля за гостей вице-премьер-министр Украины Александр Вилку. Президент фестиваля Константин Дудко. И лидер группы ВВ Олег Скрипка. Почетный год фестиваля за гостей 2013. Добрый день, дорогие друзья, уважаемые журналисты. Мы рады вас приветствовать на самом крупном украинском музыкальном фестивале The Best City UA. Это настоящий город рок-н-ролла под открытым небом. Мы уже не первый год показываем, что Украина это не какая-то неизвестная страна, первая инкогнита. Украина это известная страна с запоминающимися брендами, известными на весь мир. В этом году наш город Львов пошел в список номер один в список городов, которые стоит посетить в Европе. Проходит огромное количество фестивалей, событий различных. Настоящее перерождение второе переживает Одесса. Огромное количество событий, фестивалей, музыкальных, культурных. И сегодня этот центр переместился в город Днепропетровск. К нам приехали гости со всего мира. К нам приехали гости со всего мира. Забай-Сити – это лучший город. В нем нет каменных улиц, в нем нет домов. Но в нем есть особый украинский дух свободы. Тот дух, который есть у каждого из нас, тот дух, который нам достался в наследство от наших предков. У нас сейчас есть представители более чем 10 стран. Только в байкерской колонии были представители более чем из 8 стран, байкеры из 8 стран. Это показывает, что за этим духом свободы тоже иностранцы приезжают к нам в Украину. Украина очень красивая страна, и к нам на фестиваль приехали десятки тысяч зрителей со всех Украины. Я уверен, что будет традиционная перекличка регионов, и мы все сможем определить, с какого региона приехало к нам больше всего гостей. Это показывает, что свобода, драйв, музыка не имеет границ. The Best CDMA в этом году — это 4 сцены, это 120 групп, и это море музыки и море позитива. Хедлайнеры фестиваля, легенды мирового рока — это «Скорфиус», «Херкс». Гуана, Эйпс, Монитроль, Гоплевида Плясова. Для нас большая честь, что Олег сидит рядом с нами. Ленинград, Битва, Сплин и многие другие. Рок-музыка выходит из нового андеграунда и стає мейнстримом Украины, потому что в Украине любят рок-н-ролл, в Украине шануют рок-н-ролл, в Украине умеют его играть, этот рок-н-ролл. От, і приємно, приємно що а, в самому самому Розинарі фестивальне літо, і ми маємо такий апогей фестивальний в Дніпрі з прекрасною погодою, а, з прекрасною кількістю журналістів. с прекрасной кипкостью Ведвию Наш фестиваль в прошлом году вошел в двадцатку самых больших фестивалей Европы. Было 84 группы, 3 сцены. Очень хороший был фестиваль. В этом году 4 сцены, 120 групп. Мы Верим, что наш фестиваль в будущем будет мощный, с очень сильным подбором хедлайнеров. И я верю, что из года в год в нем будет увеличиваться количество украинских исполнителей. А то, что рядом с нашими исполнителями на сцене лучше зарубежные исполнители, это хорошо. Это возможность увидеть беспрактис, это возможность увидеть мастер-класс и возможность подниматься в нашей украинской музыке. Я уверен, что наступит такой момент когда все хедлайнеры будут исключительно украинские группы и к нам будут приезжать вся Европа и весь мир. Сегодня так совпало и очень здорово совпало открытие фестиваля и международный день фотографа. Вот эта вся публика, это сегодня их праздник. Ну сняли с языка. В самом конце хотели поздравить всех фотографов. В самом конце, В самом конце хотели поздравить всех фотографов. Вы взяли и сбили... Это... Так может быть, За... вот, хорошо говорю, находясь, вот я провожу параллели, что такое музыканты, я сам музыкант 42 года, этих людей то же самое, нет национальности, нет языков, нет возрастов, но то же самое есть у фотографов, понимаете? И в данной ситуации вы поддерживаете это серьезное движение, которое, я Бога молю, что это хорошо, что у нас есть кости и что вы его поддерживаете. А как с нами быть, с фотографами? Их тоже надо поддерживать. Подходить, я вас поцілую. Моє питання до Олега Скрипки. Олег, ви сказали, що рок-н-ролл з андерграунду виходить у, мей у мейнстрім виш. Які основні причини, скажіть, будь ласка, на вашу думку? Причини цього? Причини тому, що а, а, наше покоління, покоління рок н ролу моє Саше Костянтину, ми, ну, ми вже не, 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 не такі молодята андеграундні, які в підвалах слухають чи грають рок н рол але а, ми маємо можливості, можливості зробити такі а, великі фестивалі. Ми маємо можливості по окремо, ми маємо можливості разом це робити. І рок -н, рок н рол на сьогоднішній день стає музикою, яка об'єднує покоління. Ми маємо молоду сцену, молодь, яка грає музику таку, яка мені подобається, яку я розумію. І я граю таку музику, як і вони, хлопці, розуміють. От, і, а, і Я сподіваюся, що це збережеться в майбутньому. Ми йдемо вперед. Травили анекдоты Болели на ногу ловили коробки Затурняку кувыркали рахувала, в Раз, два, три Жовтій в нас тим поступив самі і не жив, взагалі Здрасті. Так сталося, що ми на Кубі зняли два відео, просто про одне мовчали, е аж поки кіноплівка не проявилася, а потім вже розповіли. Тому спочатку ми представили кліп на пісню Фідель, а десь... Е Соплі будуть трошки пізніше. Да, соплі будуть восени. Ми будемо грати концерти з симфонічним оркестром. І перед е, цим е, концертом в Києві ми, мабуть, презентуємо друге відео, яке має назву Хоча є, теж зняте на Кубі. Куба це феєрверк. Е, так вони бідні. І коли ми зайшли до магазину, е, пригадали відразу українські. Радянські магазини, коли знаєте, берйозовий сок, берізовий сок, берйовий сок, берізовий сок. Ага, хліб у талонах, але поруч із тим вони радіють, і нам би дуже хотілося, щоб і українці навчилися кубінців радіти про це так, тому що є життя, і є і є сонечко. Хоча багато чого немає. Щодо фіделя, то я постійно пригадую цитату з фільму отець» В конце концов, не комуністи. Не слід думати, що ми прихильники Симоненка, в Божого паці. Просто Фідель це ну, такий символ з дитинства. В пісні Фідель йдеться про те, що коли ми народилися, він вже був таким сивим Санта-Клаусом. І тобто, поки він живий, ми діти. ми діти. А історія, яку розповів литовський капітан, дуже цікава. Значить, за радянських часів. Відправили на Кубу корабель з м'ясом. І... В нас же свято фос. А, питали. А, ну ладно. Відправили корабель з м'ясом, м'ясо спортилося, і Фідель приїхав і застрелив двох чиновників, які заважали нагодувати цим м'ясом кубінський голодаючий народ. Особисто приїхав і розстріляв. Ось таку от історію. Оце розкорію. по -пацанські. Мужик. Ну ось а на днях нових кліпів не знімали. Це все було тільки в березні, а потім ну далі буде. На вашу думку, які якості, які риси характеру жінки можуть укріпити союз із чоловіком, а які навпаки і зіпсувати? А що погодь, що чого Фоза не хочете запитати? Ми що, Зараз ні? запитаємо по черзі, так. це ж перше запитання. Вона відповідатиму для журналу єдинний. Ні, я знаю. Єдинственний. Я просто ну, дуже погано почув, які риси характеру що. Е, які риси характеру жінки допоможуть укріпити союз із коханим? А які союз із коханим. З коханим. коханим. Так. А. а, В принципі, єдина риса характеру. Тобто е... нічого не треба міняти. Тобто жінка, яка вона є, ну. ну ні, і... то це знать, це навіть не тільки до жінки, це і до чоловіка стосується. Якщо ви хочете довго бути поруч один з одним, то не треба намагатися щось в іншому міняти. Якщо підходить, то підходить і все. Добре, а запитання до вашого напарника таке ж саме. Якщо що вас дратує у жінках, а що приваблює? Давай! Жівася! <сум> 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 ви знаєте. Дратують е... погані питання. У нас соціальна тематика в нас е... напевно, що в крові. Чи так інакше, навіть коли ти співаєш пісню про любов, вона все одно в такій формі в нас завжди подається, що натякає на те, що треба подивитись навкруги. знаєш, і все. Співати. Так, співати українською в Україні це взагалі соціальне явище. <плес> ну, воно кожного разу перед виходом на сцену седли сполидається трошки ну, по-різному. Ти чи просто ну, дивишся на місце, відчуваєш енергетику і розумієш, що треба грати? Ну просто, напевно, свій настрій якийсь. Чіпляєш, розумієш, тому що вибір є, потім сваримося, їдемо в автобусі, і, а давайте це, та не треба, як не Ми зараз жартували, їхали в автобусі, і всі кажуть, давайте це зіграємо, давайте це. Я пригадав е, ситуацію з мультика Простоквашино, там де вони листа писали всі разом. Лапило Хвост Лаврівається. Обвалює. <світ> така ситуація. А вчета шесть у мене добре, пушисте, шилкавісте. Коли люди приходять на твій концерт, це ж найбільша похвала тут. <світ> Ты делаешь музыку для того, чтобы люди ходили и слушали. И если чем больше приходит людей на твой концерт, тем больше ты понимаешь, что тебе благодарны за то, что ты делаешь. мотоциклами. Спасибо вам, что вы сюда приехали. Итак, встречайте, друзья, танок на Майдане Конго. Цікаво, дуже буде його на ЕПС послухати. Це ну, так, респект в моїх музичних вподобаннях. Ну, Хьорця вже чув, вже розумію, що це Скарпов теж чув. Тобто, знаєш, ентершикарі дуже хочеться послухати, але я думаю, що завтра не вийде в мене про це лишитися, Ну що ну, графік, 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 графік. Хоча дуже хотілося б. Ну і завжди приємно чути воплі від до хочу сказать, что в следующем году группа Guano Apes ответит в свой 20-летний юбилей. Все знают, что их история началась в 1994 году. И у нас сегодня Сандра Насич, вокал, тексты, песен, поприветствуем. Джонни Хрюментап, гитара. Штефан Уде, бас-гитара. И Денис Пошквата. Я приветствую. Почему Украина привлекла ваше внимание? Почему вы выбрали именно украинский фестиваль? Потому что мы любим приезжать в Украину. У нас был фантастический концерт здесь. Мне кажется, мы приезжали сюда в 2011 или в 2010 году. Мы приезжали в Киев и с радостью приняли предложение поучаствовать в фестивале. Действительно, для нас это здорово, что у нас есть возможность выступить в Украине. Cool, спасибо. Второй, второй вопрос. Uh, сможем ли мы сегодня услышать ваши самые великие хиты? Да, вероятно. Какое ваше впечатление от украинских фанатов? Что я могу сказать? Сейчас оно прекрасное. Мне кажется, мы уже хорошо проводим время. Мы только что проезжали мимо сцены, где перед ней стоят оросители водой. Действительно хорошая организация. Да, и я думаю, сегодня будет жаркая ночь. Мы только что видели премьер-министра Украины, который приехал вместе с другими фанатами рока. Знаете, я как раз сегодня была в магазине для фанатов футбола, чтобы найти и купить футболку у вашей местной футбольной команды. Я купила ее. Когда я вернусь в Берлин, я подарю ее своему парню. Потому что он мне всегда говорит, Сандра, когда ты в другой стране, пожалуйста, привози мне футболки их местных команд.

What kind of это невероятно, did, что, что люди дарят и как. Это uh, очень приятно, и мы really это очень ценим. Есть ли у вас какой-то особый райдер? Например, такой, как «Пять лимузинов». У Денниса есть особые требования. <laughs> Ты не хочешь рассказать им? Много девушек. Girls, <laughs> Я всегда just прошу бокал вина и пасту от спагетти Болоньеза. Потому что you know, like, выступать на сцене — это тот же самый спорт. И когда отыгрываешь концерт, мне uh, всегда хочется пасты. И, пожалуй, все. Мы на самом деле очень лояльны. А, кстати, это наш турменеджер. Спросите у него. Он также турменеджер группы «Скорпион». расскажите, пожалуйста, историю возникновения названия вашей группы. Um, okay, so the question is, uh, how did the Guano Apes name come to your mind, Devon? Oh, God, Это один из тех вопросов, которые нам все время задают. И мы отвечали на него уже миллион раз. Сегодня мы не будем на него отвечать. Это большой секрет. Вопрос Андре. Несколько лет назад она начала работать над соло-альбомом. Когда он выйдет? В следующем году. Но сейчас мы занимаемся его продюсированием. Кто пишет песни right в вашей text, группе, может кто-то тексты, кто-то музыку? Мы обычно no, собираемся вместе like как настоящая группа и просто импровизируем, джеми. Делаем ремейки старых песен, части песен. Потом я забираю весь материал с собой в Берлин, где я живу, в свою студию, и после всего пишу тексты песен, потому что мне нужно много времени для этого. Вы прекрасная, очаровательная девушка. Как вы себя ощущаете среди этих сильных мужчин? Тяжело ли быть одной девушкой в этой команде? Нет, мы как коллектив. Как маленькая футбольная команда. Иногда мы как команда, иногда как семья. Мы знаем, что мы можем работать вместе продуктивно. Наверное, это и есть секрет успеха, когда ты находишь людей, которые действительно чувствуют точно так же, как и ты. И мы нашли друг друга очень давно и до сих пор вместе. Сейчас здесь, и, наверное, все это правильно.